Всем большой привет! С наступающим вас всех Новым годом! В этом видео хочу вам показать, какие я сшила сапожки на камин, ну или для подарка. Хочу немножко вдохновить вас создать своими руками такую красоту. Немного о материалах. Я использовала вот такие вот стразы акриловые или пластмассовые для рукоделия, для творчества. Детские, не детские, покупала на Алиэкспресс такой набор. Я вам просто покажу, а вы там уже увидите, какие я использовала и где. Такие они по полосочкам отлепляются. Вот это мои любимые. Это все вот я покупала у нас. Вот цветные красивые. Такие же вот эти вот, как серебристые. И жемчужные обычные. Также я делала капельки и разукрашивала вот такой акриловой краской. Тут блестки. Она прозрачная, высыхает, остаются только блестки. Вот такой глиттер каляка-маляка. Он 31 рубль. Он очень хорошо ложится на ткань, как клей, и не стирается. И блестки у него очень яркие, там увидите. Просто баночка сама матовая, непрозрачная. Ну и такие обычные глиттеры. В наборе у нас было 6 штук и стоило 28 рублей, очень дешево. Ну там где-то у меня остальные цвета еще зеленый, красный и синий. И такие вот снежинки. Тоже потом увидите, вот несколько их осталось. Вот таких у меня не осталось уже. И помпончики мягенькие. 50 рублей у нас такая упаковочка стоит. Я ее покупала. К Новому году очень самое то. Сейчас покажу сами сапожки. Это будет такой экспресс-мастер-класс. Также еще можно использовать вот такие полубусины, но они мне не пригодились. Также вот такие звездочки золотые. Вот это вы видите цену 35, вот там 45. И вот такие вот у меня есть маленькие пуговки с Алиэкспресс. Вот они маленькие-маленькие. И также есть такие же колокольчики. Все приклеивала на вот такой вот клей. Ну и некоторые детали пришивала. Сейчас все расскажу. В интернете я нашла выкройку сапожка, распечатала его на листе А4, вырезала и приложила к красному флису. Обвела мылом, вырезала, но не стала спешить их сшивать, потому что я на машинке прострочила ленту здесь и кружево здесь. Получается, кружево здесь также взято и лента. Остальные детали все я приклеивала. Потом уже я сшила по периметру весь сапожок. Измерила, сколько у меня здесь ширина. Вырезала полоску из белого флиса, сложила ее пополам, чтобы она была на несколько сантиметров шире, чем сам вот тут сапожок. Немножко отступила место, прострочила вокруг, оставила место и сшила здесь вот таким швом отдельно. Получилось он как двойной, опушка белая идет, а здесь вот сразу 3 слоя. 2 белых и 1 красный. Оно внутри не видно. Петельку я пришивала из ленты. Вот такой сапожок. Всех самый любимый. Вот этот клей каляка-маляка. Он вот очень плотненький и блестит очень хорошо. А это акриловая краска прозрачная с блестками. Смотрится как снежок. Это помпончики, а это фетр. Вот. Все пришито. Все вот. Ничего не отрывается. Вот такой тоже здесь. Перед тем, как сшивать сам сапожок по периметру, я пришила ленту здесь. Все остальное приклеила. Вырезала трафареты. Вы заранее, когда будете распечатывать саму выкройку сапожка, поищите в интернете выкройки, разные трафареты, шариков таких, колокольчики, олени разные, ангелочки и так далее. Новогодние. Будет очень в тему. Потом я пришивала ленту, кружево, звезды такие, снежинки и украшала их вот этими акриловыми стразами. Снежинками все вот так украсила. Ленты я предварительно пришила к одной стороне сапожка, потом уже сшила, как вы поняли. Вот такой вот сапожок.
Это я увидела в интернете. Выложила вот бусинки, пуговки по цвету радуги. Елочку сделала, снежинки. Вот такой снеговичок получился. Ангелочки такие тоже, они были белые, скучные. Я решила покрасить их краской акриловой. Оно все высохло, блестит. Вот такие вот снежинки приклеила и бантиком украсила. Ой, это просто тут попался. Вот. И вот такой вот последний у меня сапожок, елочка. Это из фуамирана. Колокольчики здесь были тоже из фуамирана. Вот эти. Вот. Звездочка из флиса. Снежинки. И вот эти вот шарики. Оно ничего не отрывается. Между ними еще вставила вот такие вот кристаллики. И жемчужные полубусины, чтобы как-то разбавить вот это все. Вот такие вот у меня сапожки получились. Их 7 штук. Вот. Просто посмотрите, может такие же сделаете, может какие-нибудь другие вам захочется сделать. Лишним не будет. Всем большое спасибо за внимание, кто посмотрел. Если остались какие-нибудь вопросы, пишите в комментариях. Всем спасибо, с наступающим, всем пока.